Однако, здравствуйте, дорогие друзья! Короткая зарисовка стола с бутика. Стол не успел отправиться от шока, как оказался в нашей мастерской. Столешницу нижний ярус заменили, подпилили, остальное обработали и отшлифовали. Вы все это уже сами знаете, в принципе. Цвет тела выбирали надежным способом – на глаз. Все, что осталось в дереве – под прозрачное масло. Теперь у этого столика новый дом и заботливые хозяева. Ну, как вам? Или вы тоже против мебели из бутика?